А мы частушка много знаем, знаем тиши полторы. Мы сами сочиняем, сами композиторы. Ай, най, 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 най. Я старуха боевая, еще буду боевей. За меня четыре деда выходили на дуэль. Говорят, что я старуха, ничего подобного. Техосмотр проходила, я на все пригодная. Золотая рыбка плачет, просит выкуп ей назначить. Дед пол-литру попросил, энтой рыбкой закусил. Не рассказывай мне, Ваня, про бразильский карнавал. Позвони мне по Билайну, пригласи на сеновал. Прибежал дед в туалет, а без денег входа нет. Шарил, деньги не нашел, а процесс уже пошел. Я Филиппом назвала маленького Борова. Стало жалко мне колоть своего Киркорова. Пропоем мы вам частушку про веселые дела. Привезли в музей старушку, она с Энгельсом жила. Кроха сын к отцу пришел и сказала кроха: быстро денежки на стол, а то будет плохо. Слушали дуэт тату из села Татуева. Все слова про срамоту и музыка неважная. Говорят, под Новый год доллар резко упадет. Знать бы, где он упадет, там и встретим Новый год. Мы частушку много спели, веселили публику. А теперь мы вас попросим скинуться по рублику. Так стараемся вдвоем. Ежели рюмочку наете, мы еще куплет споем. Да че? Ладно, кого просит? Че? Ни у кого нету. А у тебя-то нет, ты заносил с собой. Я всегда приношу с собой. Посмотри, какие всегда хорошие зрители у меня. Боярышнике на боярышнике. За здоровье. И у нас да. Свое есть, свое. За здоровье-то надо зрителей посмотри. Наших. Видишь, как нас хлопают. И мензурки так. Какие. И мензурки золотые. Какие. Ой. Давай выпьем давай. За Петросяна. О, да. И Евгения Борисовича. И за зрителей. За нас всех выпьем. Будьте здоровы, будьте счастливы. Вот такие у нас несгибаемые бабушки.
без напряга и без лени вернули по 100 грамм. Сходим памперсы заменим и пойдем по мужикам. Айна, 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 айна. Все спели по программе, и пора прощаться с вами. Возвращаемся домой, начинается плейбой.